Ну что, народ, всем привет! Приехали мы на охоту. Охотимся сегодня с братом. Охоту побродить по лесу, буровая дичь, путевочка у нас на зайчика. Ну и Это Ленчик, мой брательник. Он сегодня с МРК 153, да, правильно? Да. Вот такие вот насадки у него наружные. У меня на 155 внутренние. Ружечка. Вот он уже его тут трет, прям работает у него на полную катушку. Я взял ИЖ-27ЕМ. Во! МР-27. Вертикалочка хорошая. Нравится мне. Особенно по лесу. Ну ладно, мы пойдем туда бродить, гулять. Разведем костер. И, кстати, взяли мишеньки и много-много разных патронов. Хочу отстрелять их. Посмотреть кучность, резкость. Что, друзья, улица мороз за 20. Щечки белеют или краснеют. Мы уже прямо в эпицентре угодий наших любимых. Находимся вот на краю такого болота. Здесь всегда много тетеревов. Я иду вот по такой канаве. Там идет брательник. Да, вот. Весь на изготовку. Ищем тетерева. Один черный пролетел, друг. Мы решили за ним не идти. Потому что ладно, будет что-нибудь интересное. Потому что куницы, зайцы, все избегано. Зайцы у нас беляки. Это, скорее всего, рябой наш друг. Ладно, ребят, давайте, буду охотиться. Потому что в любой момент может вылететь птица. А я тут с вами разговариваю. Ребята, я только выключил камеру. Кополуха прилетела, глухарка. Метров 100, наверное, от меня. По кругу. Прям адреналин взял кровь. Бах. Ну, куриц-то мы трогать не будем. Петухи нужны. Такая красотень. Морозец, ясно. Иду я по линии оттуда. Пролетела глухарка, кополуха. Вокруг меня так и тяжелый основной лес. Я иду выйти на болото, на центр, на открытый участок, чтобы посмотреть по маковкам деревьев, посмотреть черные пятна. Вдруг где косяк тетерев сидит. Пошло! Горелка быстро убирается. Ой, вкусно! Очень интересно! У нас лесной перекус. Повесили 50 метров мишеньку 100-дольную зернового, да. Сейчас начну с пульками. Пулька полево 3. И так, у меня магнум, потом 0, единица, тройка и пятерка.
И сейчас посмотрю, сколько какой особи. Я думаю, различу. Буду стрелять с вертикалочки ИЖ 27. Так, пуля Полева 3 с обтюратором в каком-то пыш-контейнере. Ну, я думаю, все знают. Хорошо бьет, хлестко. Надо вкладываться, щека горит. Че, надо сбегать туда, проверить. Побежали, Ленчик. Полева 3, она хлещет, конечно. Так, подходим внимательно и смотрим. 2 пульки вошли. Что-то всю бумагу разорвало. Разворотило, мерзлая. Вот так. Ну, я думаю, лося насквозь. Наверное, надо было начинать с дроби. Что-то. ИЖ 27 ЕМ. Вот так они. Оп. Подберем. Не переживай. 2-0. Ребят, брал на гуся, конечно. Жуть. С 50 метров, как обычная убойная дистанция гуся. Так что... Моя голова. О, и теперь так, ребята, сексуально. Опаньки. Ай-яй-яй. Ладно, сейчас пойдем, там включимся. Так, подходим, ребят. 50 метров, студольная. Это 2 выстрела, кстати. Получается, я стебанул. Вот такая особь. Ребята, все, голова у меня разболелась. Я еще после болезни установился. Стряхнул голову магнум. Ленчик будет брать. Ох. Хорошо бьет, да? Или это зимой так, из непривычки. Вообще. Глухозимье такое. Бля. Ну-ка давай, вытряхни гильзы красиво. Только Оп, почти в рот. Ладно, ребят, сейчас посмотрим, как единица осыпала. Потому что 50 метров. Феттер Магнум мы видели. Сейчас посмотрим, как. Пойдем. Смотри как. Тут уже 4 выстрела. Тут надо, знаешь, треугольнички, квадратики. Но дробь долетает. Ребят, дробь долетает. Это мы поняли. Ну вот такие вот снайперы. Вот такая вот куча. Сейчас мы ее на бутерброды и в рот. Сейчас плотнику погреем лапы. Да, и пойдем еще через лес бродить. Уже в обратную сторону на выход. Фу, харя красная, ноги синие. Идем к машине. Довольные. Морда почти обмороженная, а по спине течет. Что значит ходовая охота в мороз по снегу? Благо Наст. Ребята, Наст он держит почти. И снежок сантиметров 10, такой пухлячок. Фу, ходили, столько ходили по болотам. Почти выходим из леса. Все, ребят, к машине. Домой греться, отдыхать, кушать, мыться. Ездишь за зайцами, ездишь. А когда не надо, хотя и ружье в машине. Вот он, паразит маленький. Дохлый-то какой, белячок молодой. Вот, вот такой красавчик, белячок. Вот еду в город с охоты. На зайца вчера бегал. Ребята, бегал вчера 3 часа за зайцами. Не было зайцев. Вот такой вот трус. Уши подогнул и смотрит. Вон сидит. Паразит.